Да, через три дня, как сказал Петр, три дня, я говорю, три минуты начнется День Европы. А, мы в прямом эфире, кстати. А, значит, во вторник, 4 мая, несколько депутатов Верховной Рады получили письма антисемитского содержания. Можете посмотреть. Я цитировать не хочу, потому что язык не поворачивается. Да, но, в принципе, начинается так, пока мир тебе шлема изя моня». И идет, идет, идет. В общем, неприятные вещи. В общем, убирайся из Украины. Да? Ну, письмо такое большое. На конверте логотип партии Свобода. Да? Свобода в пресс-службе «Свобода» опровергли эту информацию. Но, конечно, сделали это смешно. К сожалению. Да? Сказали, что свобода пишет письма исключительно на украинском языке. Да. И второе, ну, мы же понимаем, что можно на разных языках писать, да, нет технической возможностей осуществлять рассылку. Тоже такой аргумент, но тем не менее, я хочу Эдуарда Гурвица пригласить к микрофону, потому что я, Эдуард Гурвиц я вам показал, это, это письмо на нем получил. Это единственная э, штука, на которой вот такая эмблема свободы, на этом конверте, который я получил. Да, ну, адрес а... украинским языком, да. а письмо русским. Из Тернополя. Но это ничего не значит, потому что, допустим, там другие люди получили откуда угодно. Так, значит, я все-таки это возьму. Письмо не беру. Письмо я не беру, потому что мы не будем унижать зрителей и присутствующих той билибердой, которая да, написана, это написана в этом письме. Это так для подросткового возраста придурков которые бы это сделали, но, в общем-то, но все-таки смахивает на провокацию. Смахивает на провокацию, и для меня, допустим, очевидно, что к авторству свобода не имеет никакого отношения. И это единственное, что я могу сказать в защиту этой партии. Потому что эта политическая сила так себя ведет, что спародировать антисемитские выходки, высказывания э, свободы. Сегодня так же просто, как спародировать ну, украинский язык Азарова. Вот складывается прямое впечатление, что свобода устраивает роль технического партнера и пугала власти. И... Технический партнер и пугал власти. Я не хочу упрощать до того, что Цели свободы и власти совпадают на 100%. Ну, такого не бывает даже у ближайших партнеров. Но э, устойчивое сотрудничество э, налицо. И чтобы не говорила власть и чтобы не говорила свобода, если проанализировать действия и тех, и других, это устойчивое сотрудничество по нескольким стратегическим направлениям. Направление первое ⁇ это дискредитация всей оппозиции. И действия свободы агрессивные, призывающие к тому, что не воспринимает ни мировое сообщество, ни европейское, ни внутри многие люди не воспринимают, а это призывы антисемитские, призывы к восстановлению ядерного статуса, которые не воспринимают нигде в мире, это наносит громадный вред оппозиции, которая ассоциирует оппозицию со свободой, ассоциирует две крупных политических сил, и вот девчина, и удар со свободой. И я почему взял вот эту бумажку? Это указание на антифашистские марши. Это то, что приписывает власть или ее э, пособники, что делать на антифашистских маршах. Хотя, что это за боевая с фашистом, когда фашизма уже давно нет. Так вот, тут написано. Яценюк, Кличко, скажите, кто ваш друг, и мы скажем, кто вы. Оппозиция, хотите в интеграцию, соблюдайте права всех наций. Кличко, я ценю, пос... пособники не фашистов и свободы. Что происходит? Две крупные политические силы опускают до пособников самой малой, но самой агрессивной и самой наглой политической силы, которая вносит разлад во все действия оппозиции. И этот самый маленький отряд формирует негативное отношение ко, всем, ко всей оппозиции. Второе направление сотрудничества Свободы и э, партии регионов находится в парламенте. Дискредитировать последнюю точку, где можно демократически рассказывать свои мнения и вести борьбу за лучшее будущее, это дискредитировать парламент остается. Свобода каждый день своими дикими криками, стуками дискредитирует парламент, не взводит его ни на что. Партия регионов помогала, кричала фашисты, как-то степенилась, не кричит. Что, к чему приводят действия свободы? Значительная часть людей, которые всегда выступали на украинском языке, начали выступать на русском языке в парламенте. Но я приведу вам и другие примеры. В Одессе в 2010 году было 67% классов на украинском языке. Сегодня их 61%. То есть на 6% снизилось. А среди первых классов 52% всего. То есть в это время идет повальное увеличение русского языка. А свобода бьет от столы. И это приводит только к тому, что парламент выглядит идиотской организацией, в которой орут, кричат и дерутся. Без, э, я считаю, что это действие в интересах власти. Но б, давайте проанализируем и другое. Власть в тяжелом положении. Все разговоры о попередниках, о успехах э, вызывают, э, ну, я бы сказал, грустный смех. Для того, чтобы как-то -то, смягчить. Как, как... не надо не, не не Нормаль, Нормальные Но люди нормально стучалось. сидят и слушают. Так, что вы хотите, чтобы Значит, они начали стучать? Да. Значит, в... я начал говорить о том, что в, плохом, в плохой ситуации власть. И поэтому я решил рассказать анекдот. Ну, иначе это было не по одесски на улице Успенской, на углу Пушкинской, перебегает человек с авоськой на красный свет улицу, его останавливает милиция, и милиционер говорит ему, что вы нарушили, предъявите документы. Он говорит, ну какие документы, я за хлебом бегал, вот я вот в этом доме Пушкинской 39 живу, и с... предъявите документы. Он говорит, да вот моя фамилия в списке жильцов. Как ваша фамилия? моя фамилия состоит из двух частей. Первая часть – это то, что власть нам обещала. А вторая часть – то, что мы получили. Милиционер был одесский, Поэтому он сказал, идите домой и больше не нарушайте. Гражданин Райхер. Гражданин Райхер. Можно? Да. Подождите, подождите, я закончу Сави. еще минута. Я из партии подождите, еще Еще А это не поддержка партии. Еще минута. Удар. Я просто хочу еще абсолютно четко заявить. Еще Нет. минута. Это серьезно. Я понимаю, что это серьезно. Подождите, Вы сейчас еще заявите, минута. Что это не я партии УДАР. Я, я же понимаю. Мне некрасиво. Я же понимаю. Значит, без, без свободы у оппозиции было бы значительно лучшее положение. Почему? Те люди, которые голосовали за свободу, никогда не проголосовали за партию регионов. Они бы обязательно проголосовали за оппозицию. И эта оппозиция имела совсем другое лицо. И именно действия свободы приводят к тому, что на юге и на востоке Украины люди, которые разочаровались во власти, во власти разочаровались, возвращаются Товарищ, к перестань. партии регионов. Я буду говорить, перестань. что я хочу. Перестань. Значит, возвращаются Давай к партии регионов, возвращаются к партии регионов, потому что они видят свободе еще хуже, чем партия регионов да, и действия, повторяю, свободы дискредитируют удар и... Э, мы не бы, со, мы я партийное сказать, собрание. Что, я разумею, что, что это не партийное. Но я хотел бы сказать, это позиция За, Эдуарда Иосифовича секунд... Гурвица. Я не говорю, что Але это позиция а УДА. Но как не позиция партии УДА. я не сказал, что это позиция я партии Я хотел бы сказать, что это позиция Эдуарда Иосифовича Гурвица. Мы Є на сьогоднішній день да ми різні партії, да, в нас різні ідеології, абсолютно різні. Ми не можемо бути однакові. Але я хотів би сказати, що на сьогоднішній день у нас є стратегічне партнерство заради абсолютно чіткої мети. Ця, ця мета це є європейська Україна без тотальної корупції і без цієї влади, яка просто принижує нас сьогодні з вами. Але я хочу сказати, що саме і Свобода, і Батьківщина, і удар. Є ті три сили, які сьогодні і об'єдналися, і які завтра покажуть дійсно своє єднання, в тому, що можна провести певні кроки для європеїзації е, України. Тому я ді, хочу вам сказати, це ваша позиція, Едуард Юрс. Це ваша позиція. Це ваша. Ви представник партії Удар, але це ваша позиція і партія не давала вам жодного Сейчас, права конечно, висловлювати так. таку позицію. мне не нужно указание партии по тому вопросу, который затрагивает каждого Эдуард члена Йосович, Эдуард Йосович, вы член не, фракции не Я бы должен, я бы должен на, на не фракции выскажите мне свои претензии. Можно? Я закончу да, одну, одну, да, одну фразу. Там единственное... Эдуард я перепрошу, Эдуард Йосович, я вам зараз и сповещу антисемитскую информацию. Значит, Відключали інтер, тільки що в Кіровоградській області, ну потім сигнал з'явився. А у Львівській відключили і ще невідомо. От з того моменту, як ви вийшли, от відключили, включили. Включили чи не включили? Я не знаю. Ну пишуть. Да, Нет, партия я регион. не, а губернатор. Я, не... Кто ну кто это, кто я буду губернатор. Это, кто это кто хорошо или плохо? Голова. Не, я не знаю, но если факт это плохо, факт. Это да. и вы виноваты. если знаю. у нас начнут что по регионам отключать, вы? я не верю в это. Товариц, отключать а... каналы в зависимости от того, кто говорит. Будь ласка, хай, далеко я, пишу, я а скажу, да, что у нас как меняется ситуация. Значит, сервер не читает. Нет. У вас, у вас... сейчас, ну, секунду, сейчас. Да. У вас... Когда Гурвис закончит, потом вы. Я же не, собираюсь вам не давать слов. У вас был в гостях Игорь Губерман. Это мой друг. Мы много лет дружим. В 1991 году я первый пригласил его в Украину. И я скажу, что у него есть вот так, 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 такой гаек. Испанец, славянин или еврей, повсюду одинаковая картина. Гордыня чистокровностью своей, святое утешение кретина. Так вот, кретинов у нас хватает. А сейчас, пожалуйста, Андрей Ильенко, да, потому что я должен дать возможность свободе ответить. А э, что касается Виктора Чумака, я думаю, что человек заслуживает иметь свое мнение. Конечно. Да? Конечно. Заслуживает. А он сразу сказал, что это мое мнение. А он и сразу а это сказал. Не мнение я три раза сказал, что это партия Но, не имеет отношения к вырысту. Почему того, что на и жаль, а за пиццунками и монологу Пана Гурвица висновок простые минус один оппозиционный депутат в парламенте. А що я вважаєте? Тому що ви навіть, ми навіть тільки що почули позицію партії удар. Я хотів би сказати: знаєте, я не хочу зараз і жодного поганого слова не скажу про якби, якісь інші опозиційні сили, тому що, по-перше, ми почули офіційну позицію. по-друге... Будь-яке критика опозиціонерами інших опозиціонерів це лише одна гра на руку партії регіонів і режиму Януковича і нічого іншого. Ми, знаєте, ми, я хоті, ми, хочу сказати, що ви напевно тепер стає зрозумілим, чому, наприклад, ви не голосували за відставку уряду. Тепер це по-моєму складається в певну зрозуміло для всіх картинок. Че вона канізікання на Ні, це просто логіка людини не голосує значить віде, очевидно, причини, якісь є. Я просто хочу сказати, що знаєте. Для мене важливо інше. Для мене важливо те, що ми сьогодні в ефірі загальнонаціонального політичного ток-шоу обговорюємо якусь ну пісульку, яку я могла зробити просто якась божевільна людина, і для цього навіть не треба мати жодних ресурсів чи можливостей взяти 10 чи 50 надрукувати листочків. Поставити якийсь карявий штемпик свободи і відправити а, за підесьма адресами. Про що ми говоримо взагалі? І зараз це просто привід для того, щоб тут в прямому ефірі на всю країну напередодні великих опозиційних акцій влаштувати отаке от шоу Но розборки всередині опозиції. Це сценарій. правильно? Це безумовно да. сценарій. Написаний я не знаю, чи ви сценарій. автор цього сценарія. Я, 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 я лічна. Я, я, я Ні, я, а, я, я просто я по-перше. Это, я я, я написав. Ні, я, я не вас. Я все метаслав. Я я, це вчора. Придумав, почекайте. Я кажу да, ті, хто ці листи розсилав. Я. я кажу про ту ті речі, які говорив пан Гурвіс. І ще одне хотів би сказати: от ми зараз обговорюємо листи. Зрозуміло, що там написана маячня. Свобода абсолютно відмежувалася від цієї маячні. А от тепер питання: от буквально на днях в місті Києві відбувалося реально абсолютно ну, таке бандитське сафарі на членів свободи. Коли їх відстежували під їхніми будинками, били кастетами по голові, доводили до реанімації, і після цього казали, що ти на акції більше ходити не будеш. І це робили люди групами з раціями, з кастетами, спецобладнанням і так далі. і Тому подібне. От про це ми сьогодні не говорили жодного слова. А про оцю, а про оцю, а про оцю от єрунду абсолютно ми говоримо вже півгодини і витрачаємо дорогоцінний час. І на я хотів сказати: опозиція єдина. Ми разом боремося з режимом Януковича. У нас є різні погляди, але ми стоїмо на одному: незалежна українська держава, ефективна сучасна економіка, європейський вибір, боротьба з корупцією це речі, які об'єднують всіх нас. Якщо хтось тікає зараз з опозиційного табору в провладний, знайти виправдання можна будь-яке. Конструктиву захотів, боротьба з фашизмом, ще якась ерунда. Але це не змінює простого факту. Ми сьогодні в опозиції єдині і завтра ми цю єдність покажемо і нічого не завадить нам цю єдність демонструвати надалі.